Короче, всем привет, друзья! Короче, это я снова с вами, Дэн. Сегодня мы будем также жечь костер. Короче, я вот выехал в тот же самый лес. Ну, короче, почти так же, как и в том видео. Ну, вот я пришел. А, кстати, я свое место оборудовал, смотрите. Видите? Это лежаночка моя. Короче, нормально. Вот, здесь я недавно сжег костер уже. Короче, сейчас мы будем распаливать. Ну, короче, друзья, сейчас я ставлю на паузу. Дров наломаю, бумаги приготовлю. Через несколько минут мы с вами увидимся. Так, ну что, видите, вот. Я уже все приготовил. Ну что, распаливаем? Ну, приступим. Ну, короче, вот мы поджигаем. Вот оно начинает только. Сейчас оно пойдет дальше гореть. Сейчас будет гореть все дальше и дальше разгораться. Сейчас, короче, друзья, подождите немного. Да, кстати, видите, я же без бензина распаливаю. Сейчас оно разгорится. Уже начинает разгораться, кстати, друзья мои. Сейчас оно чуть-чуть подымится. Вот, как видите, уже горит. Короче, вот он уже разгорелся.
Так, короче, я сейчас пойду собирать дровишки. Пока поставлю на паузу. Ну вот, друзья, вы видите, я подкинул немножко палочек. Ну, наверное, вам плохо видно, но я подкинул. Сейчас я буду подкидывать бумажечку. Или, неважно, короче. Ну, пока опять поставлю, не переключайтесь никуда. Ну что, друзья, как вы видите, вот я натаскал дров. Так, о, наш костер почти погас. Надо дровишек подкинуть. Так, ну мне это не будет удобно будет делать, потому что я одной рукой снимаю. Ставлю на паузу, потом продолжим. Ну что, друзья, как вы видите, я подкинул дров. Костер стал заметно больше. Так. Сейчас я полезу на дерево. Покажу вам костер этот сверху. Пока ставлю на паузу. Вот он вид сверху, мои друзья. Ну, так примерно. Отсюда костер видно плохо. Ну что, я полезу, покажу вот этот вид сверху. Вот с этой акации. Если я туда залезу, конечно. Друзья, нет, я не смогу этого сделать. Ну, пора подкидывать дровишки, да? Костер уже почти стлел. Ну что, друзья, как вы видите, огромный жар и огонь. Я вот лежу сейчас. Вот я лежу, вот здесь на картонке. Сейчас покажу. Вот здесь я лежу, вот тут. И мне сейчас жар от костра в лицо прям идет, вот. Прям сюда, вот. И жар огромный. Так что лучше вот так. Такой костер очень пригоден зимой. Например, идете вы по лесу, да, такая ситуация, идете. Такой бац, убежище чье-то. Ну, такое дело там. Костер можно развести. Ну так вот, садитесь. И накладывайте решеткой дрова. Жар потихоньку уменьшается. Да и огонь тоже меньше становится. Вот сами видите, да? Так, короче, пошел в поисках дров. Как видите, я нашел еще несколько дров. Сейчас буду их подкладывать. Видите, я подкинул дров, костер стал немножко больше. Ну, он стал больше, но немножко. Он сейчас погорит и все. Так, ну что, в принципе, все, что нужно, я вам объяснил. В общем, это было видео по теплоотдающему костру. То есть это костер, который отдает тепло. Объясняю еще раз, как его делать. Распаливайте сам костер. Потом дрова ложите решетки. Когда он подгорает, вы уже не можете